такие вот у нас бывают монтажники. Вот, душевая. Грибок почти убрал. Еще чуть-чуть. Буду устанавливать обратно. Вот. Кафель тоже снял, вздулся. Вот, положен, причем наполовину на шпаклевку какую-то, наполовину на клей. Вот такие вот мастера, ребята. Будьте осторожны, когда делаете ремонт. Обращайтесь к тем, кого знаете. Или просто звоните ко мне.